Пол Тамаша и пока Пол Тамаш занимает трибуну, хочу открыть маленький секрет. Вот тема, которая заявлена в программе: конец транзита, новый популизм и бунт среднего класса, возможности сравнения. Эта тема была сформулирована не вчера, не позавчера, когда в Украине произошел социальный взрыв, а тема была сформулирована раньше. Ну вот. Палтамош известен тем, что он всегда в гуще событий и в разных странах, в разных обществах, давно и очень основательно занимается а, транзитивными, трансформационными процессами. И, а, наверное, уровень профессионального чувствования процессов позволяет ему в том числе предвидеть и сформулировать очень четко, очень глубоко увидеть это то, стране, что это, и, и обозначить то, что происходит или только-только начинает происходить в отдельных странах. И в данном случае, может быть, в вашем выступлении мы сможем разобраться с тем, что происходит в Украине. Спасибо большое. Я не собираюсь <с говорить перед этой публикой сейчас об Украине. Я думаю, что мы в гуще событий, и надо слушать, слушать и слушать то, что происходит. И тогда, значит, может быть, потом... Или, или, или пытаемся как-то понимать все это, потому что я, был, я говорю, я, конечно, публичный социолог, я буду говорить о чисто академических делах и, и не пытаюсь, так сказать, реагировать на какие-то актуальные вещи. Вообще, я ставил бы общую проблему для меня, которая заключается в том, можно ли определить, когда заканчивается транзит, когда конец транзита, финал транзита. Конечно, есть разные чисто статистические подходы, подходы более комплексные, которые пытаются выявить какие-то переломные моменты и так далее. Но возникает вопрос, достаточен ли этот подход, или может быть есть действительно но ну, такие символические события, которые каким-то образом нам все-таки могут подсказать, что на данном этапе, в данном стране происходит, я не знаю, все еще конец транзита Довольно интересно, что трансдиалогия как литература очень много занимается началом. Очень много занимается, я бы сказал, зачатием транзита. Но никто не занимается смертью транзита. Никто занимается муками перед смертью транзита. И это очень важно, потому что Потому что мы, ну, думаю, все мы с вами нормальные социологи любим, любим родильные дома и не любим, так сказать, похоронный марш. Но кажется, и конечно похоронный марш не говорит о том, что история не продолжается, а просто что-то происходит. Значит, я начал бы фактически с общей постановки одного вопроса и пытался бы говорить об этом вопросе вот за 15-20 минут пока. Значит, это реально то, что мы видим, и это более резко стоит, это стоит везде, но в разных формах странах постколонизма. Все мечтали о том, что вот стабилизируется новый порядок созданием среднего класса. Что это средний класс? Измеряется, не измеряется, метафора, не метафора, Катя Хацу, это, насколько я понимаю, это, это, импорт американской деловой философии, даже не науки, которую потом мы пытаемся как-то академически измерять. И, и, я об этом вообще не хотел бы говорить, но хотел бы говорить о том, что то, что мы видим сейчас, я пытаюсь потом дать и обогрение этому делу, это не... Э, у... да, да, и, конечно, мы связали с возникновением этого среднего класса, с возможной мечтой довольной стабильности, какого-то какого-то нового порядка и так далее, но я просто значит, моя гипотеза для этого обсуждения заключается в том, что вместо этого видим во-первых, несостояние этого среднего класса видим смерть старого среднего класса и каким-то образом видим даже не смерть или, или ну все-таки это называют политическую смерть не физическая смерть среднего класса это средний класс, который был главным образом актором первых этапов перестройки, революции, я не знаю, чего-то, не может защищать свои позиции. В смысле, это средний класс удивительно быстро теряет не просто свои позиции, а теряет и тот, тот вариант видения, и идеологическое видение, видение социальной жизни, которое было все-таки связано с событиями 89-91 года, все думали, что создается какая-то более-менее стабильная новая система. Мы видим, что эта система через 20 лет рассыпалась на куски. Идеологически, практически, по-всякому. И вопрос, значит, у меня очень простой, я пытался об этом, пытаюсь об этом сейчас, сегодня, об этом немножко говорить. Почему это вот эта формация, которую мы называли бы средним классом, такая слабенькая? И почему мы не думали о том, что так это может закончить? начал бы коротенький мой рассказ 91 -го года. В 91 году, значит, есть интересный текст. Текст это, ну, типа разговоров. В разговоре Гавана и Михника. Знаменит, Дух знаменитых диссидентов, ну, вообще вот всего этого времени, символические фигуры, теоретики и так далее. В газете выборшая это газета Мехника, в 1991 году выходит довольно большая такая не 100 статья разговор, кстати, текст существует и на русском языке, так что доступен. И очень интересно, что они видят единственного врага всего этого процесса, бывших коммунистов. Фактически, кроме бывших коммунистов, они не видят никакого врага. Они суют из того, что вот... Да, конечно, можно идти быстрее, можно идти медленнее, но есть один путь, это ведет к какой-то либеральной демократии, и что эта либеральная демократия является единственным вариантом, и единственный вопрос перестройки, ну, в таком широком политическом смысле для них заключается в том, что как купить бывшие коммунистов, бывшие элиту, чтобы они не восстали бы против нового порядка. Значит... Никакого вопроса нету, что либеральная демократия — это, так сказать, то, что нужно. И, э, с другой стороны, тоже нет никакого сомнения в том, что бывшую комсистскую риту надо купить. Э, купить позициями, э, возможностями перевода в новую жизнь. В смысле, не уничтожать их надо. Значит, вот эти два виднейших э, теоретика транзита и практики транзита, в конце концов, они не революционеры, хотя бы они, конечно, были революционерами, но революционеры в таком плане, что хотят уничтожить бывший руководящий класс, Это очень важно. Они думают, что если их можно купить, то они не возвращаются, и они очень хорошо будут жить при новых условиях. Что, кстати, в 90-е годы многим казалось, что это так и есть. Но то, что мы видим в ближайшие годы, я пытаюсь этим заканчивать, я бы сказал, такую часть рассказа, мы видим совершенно другую формацию сначала в странах Центральной Европы, потом эта формация распространяется и на другие э, э, постсоветские государства. То, что мы видим в странах Центральной Европы, абсолютно, и не это не это, плане актуально, это не то, что вот там демократия вы из туда, там эта демократия умирает. Измеряется огромным количеством индикаторов, из года в год это будет меньше. Это средний класс, который был бы носителем этого дела, активно потеряет свою власть. На место приходит совершенно новое поколение людей э, с очень сильными э, но, инструментами, я бы сказал, э, э, не деловой активности, а очень сильными инструментами э, такого но, э, информационного э, популизма, Значит, приходит, да, и, и в чем, и я собирался бы говорить о том, как это происходит. Да, и в общем-то, фактически эти люди, новые популисты, не заинтересованы в среднем классе, заинтересованы в социальных низах. И заинтересованы в социальных низах не в качестве аргумента, что вот за ними и так далее, а заинтересованы в том, как купить социальные низы. Вот, вот следующим вопросом становится, как купить социальные низы и как при помощи этих социальных низов вытеснить из власти то поколение, которое пришло к власти в 90-е годы, а, а те, которые были до 90-х и речи. Фактически все это происходит очень, я бы сказал, энтриски. Сейчас я не, нет времени это показывать, но во всех странах Центральной Европы приводят власти эти новые сильные партии, больше 50%, в Словакии, в Венгрии у этих новых популистов больше 50%, в Румении больше 50%, в Сербии на грани 50%, значит это мощные эти самые, и сейчас мы посмотрим, удастся ли Качинским Польше делать аналогичную штуку. Значит, то, что мы видим, это есть левые и правые. Значит, нельзя сказать, что это новые правые, новые левые и так далее. Но есть люди, которые понимают одну штуку. Понимают одну штуку, что вот средний класс 90-х годов, пусть называем так, я буду, я говорить, говорил на языке собственного класса, никак не обратился к широким массам и вообще не интересовался им. Значит, это был птичий язык интеллигенции для интеллигенции. И другими, ну и не было особого пути власть, И не власть, а вообще значит, политический процесс. Значит, создавалась, система, вот это моя центральная гипотеза, которая называла себя как хотите, либеральной, демократической, народной и так далее. Это был Типичный вариант власти среднего класса для среднего класса, который эксплуатировал существующие ресурсы, которых было не уж так много, но они эти ресурсы не выпустили из своих рук и не передавали, и вообще не обратились к другим слоям населения. И получилось так, что вот я очень публично, я, пускай, может быть, недостаточно академически выражаюсь, что этим людям надоело слушать, как средний класс разговаривает с средним классом. И появились новые популисты, которые понимали, что вот при их помощи можно захватить власть. И крепко держат. И таким образом появляется новый тип политического лидера, который обращается к помощи современных политических технологий, иногда псевдохаризма или микрохаризма, харизма, или действительно харизма, всякого бывает, к очень широким сферам населения, не на языке интеллигенции, Пользуясь растущим отчуждением, я бы сказал, вот этих людей, которые стали неучастниками вот этого дела, и таким образом создается очень интересный новый расход между образованными городскими и между остальной частью населения. И фактически образованные городские никак не могут держать власть. И это в разных формах, разных вариантах идет, и конечно появляются новые лидеры политические по советскому пространству, которые умело пользуются этой техникой. Но я, значит, исхожу из того, я очень коротко, что 90-е годы и потом, в конце концов, создалась концепция свободы, которая кроме среднего класса на сообщении не Это для других людей это есть множество измерений об этом во всех странах Центральной Европы, что да, значит, высшей гимназии, средний класс, если пусть назовем так образованный класс, это важно, а ниже нет. Одним э, словом, появляется да, свобода слова интересна снова среднему классу. Я не говорю, что неинтересно вообще другим, но менее интересно. Проще сказать, что вот, я бы сказал, этот интеллектуальный комплекс, свобода, перемещение, речи и так далее, это, значит, во-первых, очень важно. Так. Появляется система образования, в котором общая система улучшается, ресурсы исчезают, государство не может, зато улучшается система спецшкол, улучшается система специальных факультетов университета. Есть огромное количество исследований, которые говорят о том, что люди не из среднего класса туда не попадают. Вот вся эта система, снова обслуживает вот этот счет. Посмотрим на систему здравоохранения, где идет модернизация. Но я, значит, исхожу из того, что если буду говорить не о коррупции на высоких, там, политических, экономических условиях, но на уровне, значит, элементарной коррупции на операцию, на, на врача и так далее. Значит, получается так, что, скажем, я построить систему здравоохранения, которая э, держать коррупированную систему врачей, это выгодно, это дешевле, это не неплохо, это, конечно, антинародное, смотрите, но это. Вот представьте себе, что, значит, я э, создаю систему здравоохранения, в котором приборные, приборного парка хватает на 30% условно, на 30% населения, а это 30% населения да, и, и, и кроме этого я не, не доплачиваю врача и так далее. Значит, для всего общества это не получается. Но вот для 30%, если они могут платить, а они могут, вот этот наш новый, старый, средний класс, это прекрасно, значит, одним словом, я построю больницу, он или она платит врачу, и врач за это дает ему или ей государственную койку, государственный прибор, государственный операцион. А так как у меня больше нету, чем 30% все это покрывать, остальные 60% извиняюсь, ничего не получит. И таким образом это наиболее дешевый вариант, наиболее оптимальный вариант, наиболее, я бы сказал, горизонтный вариант строить это самое. Значит, то, что я говорю, значит хорошо, нулевым среди многих газа, вы построили систему, где идеология была контролирована, вот свобода, и переезд и так далее системы верфостета общества, ну, в смысле, социального государства, были специально построены для, для этого нового среднего класса. И возникает, это моя вторая гипотеза, очень специфическая ситуация, в которой мы все жалуемся, что вот мы, да, средний класс, вот у меня зарплаты нету, и квартиры нету, и машина, не то, что в Вене и так далее. Но это не интересно, потому что это другой тип среднего класса. У нас сотни, тысячи замеров о том, что вот зарплата, доход там, и так далее. Но я, значит, моя гипотеза, что вот этот новый средний класс, он ресурсный средний класс, он не финансовый средний класс, он средний класс, который контролирует социальное государство. И фактически является, я бы сказал, псевдособственником этого социального государства. Ну, в 90-е годы. И потом то, что мы видим, я упрощаю это дело, что происходит бунт. Бунт те, которые не участвуют в этих в эти делах, которые, которые считают и правильно считают, что когда им говорили, что будет общенародное добровольство государство, то это общенародное доброго государства, средний класс, забрали. Э, приватизировал, Потому что это приватизированное государство в таком плане. Хорошо. Объяснение. У меня сколько видишь? Минут 10. 5. Хорошо. Значит, Гипотезы. Значит, есть гипотезы э, э, структуры подхода и гипотезы функционального подхода. Значит, гипотезы структурного подхода. Первый подход, я больше здесь вопросы ставлю, нет времени, что у нас, значит, есть исход из того, что был, был, была советская модерн, был советский модерн. И советский модерн создал свой средний класс. Образован, образованную, и интересно, я старый вопрос, но мы видим, что одной причиной слабости, я сейчас говорю, структурной слабости потери, кроме всяких этих вопросов социальной справедливости, заключается в том, что, что советский модерн не был э, устойчивым, не был огне, огнестойким, не был неуязвимым. Странным образом, тем выше, в смысле, оставались металлургические заводы, или не осталось хай-тех или хай тех более самый Одним словом, э, позднее э, советский knowledge class, общество знания, как-то не выдерживало конкуренции. Это очень большой вопрос, может быть, я абсолютно не прав, но я вижу, что эта прослойка исчезает. Можно сказать, что это советская интеллигенция, но она активно исчезает, теряет позиции. И поэтому вместо того, чтобы у нас росло количество среднего класса, средний класс технически исчезает, уходит уходит физически, понятно, возраст и так далее уходит, потому что нет советской модерны. Это очень интересно, потому что очень многие, в том числе на Украине, в том числе в Центральной Европе, в 90-е годы думали, что вот эти ресурсы социального, ну, советского модерна, они стабильны. Ведь я же помню, и вы лучше меня помните, даже на Украине, я тогда уже интересовался например, по советскими странами, в 1991 году какая мечта была, что вот Украина более развитая, чем Россия. Украина поровели индустриального добра значит, Советского Союза. Давайте мы отделимся, построим все быстро, вот все в наших руках. Зачем нам ждать э, э, ту часть страны, которая была менее, ну, более остающей и так далее? Где было это добро? И насколько хватало этого добра? Значит, я, я, это большая тема, я сейчас не хочу углубляться, потому что хочу сказать, что, видимо, вот у нас были очень, ну, потом не оба То же самое в Центральной Европе, никакой разницы. Что выяснилось, что вот, вот на наших глазах, например, в Венгрии умирали электро, заводы электроники. Остался мусор, но заводы электроники не выдержали все. Исчезло и так далее. Значит, получается так, что вот то, что, и, соответственно, исчезли люди, которые вокруг. Этого. Получается так, что вот Совет, значит, несмотря на наши предрассудки, советский модерн был неустойчив. Ну, второй, потому что времени нет. Реиндустри... Начинается потом реиндустриализация, в первые годы. Значит, появляются новые предприятия, импорт, международный капитал и так далее, это все понятно. То, что мы видим в Центральной Европы, что этого международного капиталу местный интеллектуальный капитал местный и местный средний класс не нужен. Нужны э, прорабы, это да, но реально, например, в Венгрии по, по структуре э, э, экспорта, э, венгер, структура венгерского экспорта равна сильно Те же самые высокоразвитые технологии, те же самые э, электронные приборы, те же самые машины и так далее. С той что разработки не венгерские. В смысле, и то же самое в Чехии, в Словакии, можно продолжить. почти так, что да, конечно, в словом, вот этот регион, я упрощаю это, нужен международному капиталу в качестве руки. Это, руки еще больше нужны, чем рынок. Страна недостаточно богатая для того, чтобы, чтобы был бы реальным рынком. Конечно, да, но это не так важно. Голова не нужна. Те, которые хорошие головы, можно купить, можно переправить и при более благоприятных условиях значит, для них рабочие места. А вот руки это да. Значит, в результате этого исчезает старый модерн и не создается новый модерн. Создаются, конечно, модерн на уровни рук, да, модерные руки, но и модерные прорабы, которые этим управляют, но нет, элементарно нет ну, вот, этого knowledge класса. Вот чтобы привести вам такой пример. Значит, в среднеевропейском статистическом порядке НИОКР, это, на НИОКР идет 33,5% GDP. Примерно это делится так, что примерно 1% выделяет государство, 1,2 и так далее, и около 2% выделяет бизнес. Ну, делаем. бы это. Если вы посмотрите на статистику постсоветскую, значит, во-первых, общая статистика около процента. Значит, мы говорим о том, что вот наши головы и так далее, но, но если там три, а здесь один процент, ну понятно, что... Но интересно, что этот один процент выделяет государство. Что да, значит, один, значит государство, вот эти, тратит относительно много для неокра. но бизнес не тратит. В соответствии в Центральная Европа не так в пространство пространствах тратит чуть больше, но тоже мало. Получается так, что этому бизнесу, вот этот налич класс, он не нужен. Так сказать, мы, конечно, делаем мы, что нужно, потому что мы готовим людей. Если мы их не готовим, правда, их некуда девать, это некуда девать на должном уровне, тогда что с нами было? Так сказать, элементарно наши интересы говорить, что вот да без науки нельзя, и вот мы готовим науку, но готов это наука, это индустрии уверенной точно не, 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 не должна. это структурные вещи. Есть и вещи, э, ну, более я бы сказал функциональные, тоже две вещи. Во-первых, э, каким-то образом мы видим это основное, об этом мы говорили раньше, просто может быть другим языком, что э, вот этот э, средний класс, новый средний класс э, 90-х годов, она, э, вот эта структура, она контролирует э, welfare state, общество, государство благосостояния. Но так как, если общество благосостояния довольно обеспечено, то, э, то реально э, Получает средний класс то, что хочет, И еще остается немножко на банк. В смысле, если у меня достаточно много средств, сначала получают сливки, которые получают, и потом уже кроме сливок еще есть для других. Я заканчиваю. Значит, да, ну, общий, очень хорошие, я помню, значит, ну, мои коллеги, дамашкорош и другие делают классические работы, значит, в Эмире, показывают, что... Интеллигенция, еще речь это советская интеллигенция, то есть всегда одинаковое количество людей вузы, половина детей интеллигенции идет в ВУЗы. Если есть еще место, можно брать и других. Но если нет места, других не берут. И таким образом происходит, и так как сужается общество, так сказать, социальное, вот, вот все эти сервисы, образовательные э, э, здравоохранения и прочее, прочее. Система обостряет, значит, все, значит, средний класс, пока есть что получать, получает свое, а если уже ничего нет кроме них, то, соответственно, значит, возникает, ну, очень элементарный недовольство. Если чисто коммуникационный момент, как мне кажется, изменяется структура public space, значит, публичного пространства за это время. Получается, примерно... С начала новых годов значит, изменяется структура политической коммуникации, появляется значит, появляется смесь развлекательной, политизированной подачи дороги и каким-то образом э, старая-новая вот эта интеллигенция никак не находит свое место в этой голливудизации этого дела. Значит, э, постсоветский Голливуд не становится средством для с элементарным средством работы и убеждения для, для этих людей. И, и получается, что у нас в результате чего-то я заканчиваю. Значит, хотя бы очень много картин, появляется э, интересная э, э, структуризация. Мое последнее предложение, Ну вот там картины есть, потом, потом можем быть посмотреть, что здесь возникает и генерационные, то есть поколенческие средства. Э, значит, э, и когда вот в очень интересном представлении, очень крупного проектом, который мы только что видели, речь на, о новых людях, тогда, насколько я понимаю, новые люди были новыми по отношению к советским. А я говорю о разных поколениях новых людей. Есть первое поколение, второе поколение, и если первое поколение среднего класса вела себя как и эту самую, у второго поколения уже нет возможности так себя вести, потому что, так сказать, не их отцы, потому что 10-15 лет, их братья, их братья и сестры э, проиграли. И в результате этого возникают отчаянные попытки вот, оставшейся части нового среднего класса выйти на улицу. Но как же так? Значит, мы же были газиарами ситуации. А вот новые гады забирают у нас вот эту, это ощущение. Ну, новые гады, может быть, и есть, но на улице вот эту историческую потерю, эту, эту, вот все это то, что случилось, это уже отвоевать нельзя. Значит, и поэтому, э, вот я заканчиваю, я отсюда не хочу говорить об актуальных вещах, но то, что мы видим в многих странах, это, это бой не авангарда, а эрдерганда. Значит, это не это не, не саперы, которые идут вперед, а последние отчаянные попытки защиты крепости, которые потеряны. Потеряны не потому, что эти люди плохо думают и ведут себя неадекватно, а потому что их братья и сестры строили не ту крепость. Спасибо большое конца транзита. Вот с чего вы начали. Да, значит, я, значит второе поколение, новые галии, это конец транзита. Спасибо.